Вітаю вас в ефірі, як завжди, у цей час програма Вечірня студія. З вами її ведуча, я Анна Коробова. Ні для кого не секрет, що зараз в Україні є багато проблем. Проте сьогодні ми поговоримо саме про економіку і подолання кризи у цій сфері. Для цього ми запросили наших гостей. Це Сергій Рибачок, директор. Товариства обмеженої відповідальності Алматея, член обласної ради Асоціації платників податків Херсонської області. Лариса Карінушка, старший викладач Херсонського національного технічного університету, експерт з питання податків, і Сергій Луцик, заступник голови обласної організації народного руху України. Пане Сергію, я хочу спочатку слово надати вам. Ну, я вкратце скажу, что сейчас эволюционный период значит, задачи общественной организации и партий политических – это выявить максимальное количество идей, которые помогли бы на данном этапе трансформировать общество. Трансформировать, в частности, экономический пакет, скажем, идей и всяких, скажем, посылок. Они должны способствовать тому, чтобы страна наша стала процветающей и успешной, интегрировалась в европейское сообщество. Пане Сергію, ви нещодавно повернулись. Був з'їзд Асоціації платників податків. Ви там представляли нашу область, і ви представили своє власне бачення подолання тих проблем, що зараз існують. Це такий комплексний е, варіант. Розкажіть, будь ласка, про це про ці кроки, які ви пропонували. Спасибо. Ну прежде я хотів би поздравити вашим ліцею колектив Скіфі, операторів студії і весь колектив. сьогодні 70 років скіфі, це уважає. телерадиокомпания, которая пользуется уважением у наших телезрителей, вот, пожелать самых больших творческих успехов и чтобы побольше таких передач выходило на телеэкран. Да, действительно, мне удалось побывать на съезде Ассоциации налогоплательщиков. Это достаточно такой высокий форум подведения итогов. И Ассоциация объединяет в себе всех налогоплательщиков Украины. Вот, и юрлиц, и частных предпринимателей без образования юрлица, все, кто платит налоги физических лиц. Вот, и на рассмотрение съезда, на предложение министра финансов Шлопака, вот было высказано несколько пожеланий, которые вложены в концептуальных таких положениях, о том, каким образом сегодня, не меняя законодательство не прибегая к услугам разбалансированной верховной рады, можно решить вопрос с наполнением бюджета. Я предложил от лица команды, которая работала последние 15 лет и особенно последние три года, формирование профицита бюджета в объеме 400 миллиардов гривен для госбюджета и около 35-50 миллиардов гривен для местных бюджет, бюджетов, то есть областных бюджетов. Uh -huh. Это было услышано, и они, эти концептуальные положения заключали в себе не только анализ проблем, а и предложение, как эти проблемы можно преодолеть. Ну, не секрет, мы все время говорим о том, что у нас есть проблемы с наполнением бюджета, и они связаны с тем, что плательщики налогов, юридические лица всячески ухищряются, чтобы не платить налоги. Угу. Хочу сказать, что это неправда, потому что из основного поступления в бюджет, это, он формируется с, из поступлений налогоплательщиков реальных. Угу. В концепцию мы включили 10 шагов, 10 основных необходимых и достаточных условий которые бы могли позволить нам, в том числе, на сегодняшний день это очень актуально, сохранить целостность как суверенного унитарного государства Украины. Одним из ключевых в вопросе наполнения бюджета, который, по нашему мнению наших специалистов, а это соотносится с мнениями многих академиков, в том числе академика Гейтса, я буду цитировать, что Сегодня около 50-70% экономики находится в тени. Соответствующим образом, если бюджет Украины около 365 миллиардов гривен, то, соответственно, сумма, равная этой, находится в тени. Задача эту сумму из тени привлечь, участвовать в реальном бюджете. Ну и как ключевым в вопросе и самым коррумпированным налогом, который сегодня является налог на добавленную стоимость, и была предложена самая универсальная форма, не изменяя ставку налога, не меняя его порядок администрирования, а только сделать небольшие уточнения, связанные с тем, что во внутренних инструкциях, которые, администр... которые регламентируют администрирование этого налога, сделать дополнительную запись. А перед этим в Министерстве финансов, то есть в казначействе, нужно открыть СПД-счета, то есть счета субъектов предпринимательской деятельности, на которых будет учитываться сумма налога на добавленную стоимость, которая отражена в налоговой накладной. Это принципиально. Сергей Анатольевич, да. Да. Извините. Слушайте, надо ли при этом менять законы? Ну, надо ли выносить? Я, я сейчас стою на том, что это не меняет налоговый кодекс, это не меняет таможенный кодекс. Это э, преференции. Э, э, То есть это ми, можно внедрить достаточно быстро. Да, министерство доходов и сборов для того, чтобы э, дополнить, дополнить администрирование, оно тоже не меняется. Единственное, дополняется, что ведется еще учет, ну скажем так, на открытом э, счете mm -hmm. субъекта предпринимательской деятельности в казначействе, принципиально в казначействе. Почему? Потому что мы анализировали опыт многих стран. Мы сегодня, в том числе Белоруссии, в том числе сейчас вот в Азербайджане этот опыт внедряется. То, что нам сейчас хотят предложить, это разделить счета НДС отдельно в обычных банках и в обычных банках проводить операции, оплата за товар тоже отдельно. Опыт порочный, практика порочная. И в Болгарии за первые полгода профицит бюджета составил величине бюджета Болгарии. А через полгода банки обанкротились, и государство стало в очередь, как обычный кредитор, для того, чтобы вернуть сумму денег в бюджетную. А с предпринимателей, с бизнесменов, эту сумму обратно же забрали в бюджет уже прямым образом на казначейские счета. Таким образом, если мы сегодня говорим о том, что мы хотим конкретно решить вопрос по администрированию, по наполнению бюджета, то нам не надо следить за тем, как предложил на съезде. Министр финансов Шлопак, он говорит, я при, готов предоставить э, ассоциации, областной ассоциации, контролировать процесс э, заполнения декларации, взимания, возврата НДС. Э, ну, я высказал, зачем контролировать процесс? Нам нужно uh -huh. контролировать поступление uh -huh. денег. Можно контролировать процесс. И как пример, я привел пример наперсочников на вокзале, когда тебе предлагают смотреть за тремя наперсками. Uh -huh. Вот, но за шариком тебе не предлагают смотреть, и ты никогда не узнаешь, где шарик. Вот таким вот образом работает НДС. Это система наперска. И э, подтверждение того, что ну, та власть, которую сегодня сместили, основным доходом, основным форматом формирования тех 400 миллиардов или 50 миллиардов долларов по курсу. 8 это 50 миллиардов долларов они поступили в руки конкретно мы ну, показывали в кабинете Климен, как ну, упаковывались эти деньги вот отсюда с этого, Сергей с этого а, да. Можно? Да. А, вот ваш механизм вот у нас да тенизация экономика экономика свыше 60 процентов это вообще критическая угу. норма представьте внутреннего продукта хотя экономисты говорят это 30-40 это уже кризис у нас свыше 60 процентов вот и в основном да там налогообложение как бы особенно вот у вас система как бы, учета и возврата НДС. Вот расскажите механизм. Если не нужно менять законы, если не нужно ну, менять податковый кодекс, да, вот, каким образом это все будет происходить? Ну, достаточно просто. Банк, казначейство является банком. Если ты в казначействе открываешь расчетный счет – это счет банка. Угу. Единственное, одно условие, то есть учитывать все, что движется в рамках налога на добавленную стоимость, субъект предпринимательской деятельности может казначействе. Угу. Плюс мы можем позволить себе по отчетному периоду, когда у тебя есть возмещение к НДС угу. со своего казначейского счета, угу. это по закону, когда у тебя есть деньги, угу. ты их можешь взять автоматически возместить себе НДС. Это проблема, которая угу. сегодня существует и для крупных мировых компаний, и для наших экспортеров. Угу. И, собственно говоря, про Проблема экспорта заключается в том, что не происходит своевременное возмещение НДС. Угу. Я бы подробно остановился, как это происходит, например, в Китае вот китайское чудо. Угу. Так вот, в Китае вкратце, да, то есть из 16% НДС по экспорту, когда осуществляется экспортная сделка, в день, когда становится печать на декларации, там таможенная печать, им возмещают 14% от суммы от 16%, а 2% через месяц. Таким образом, государство то в тот государство же день, кредит, 14, в, тот да, же день да. в день, когда есть декларация, даже товар еще не пересекает. А у нас по некоторым но предприятиям, таким, как и наше предприятие, и кондитерская фабрика, и механический завод, работая с экспортом, mm -hmm. то есть проблема вот этого золотовалютного баланса, связанного с экспортом и не формирование его, оно лежит в плоскости не своевременного размещения. Но у меня да? через три года да, mm -hmm. в виде облигаций нам вернули полтора миллиона долларов. Они... То есть, другими словами, вы no, говорите, no, о... что комью... модель, вот эта, которую вы предлагаете, комплекс мер, да. он ближе к китайской, все-таки модели. Uh, нет, он, он ближе к здравому смыслу. Потому что если мы сегодня введем НДС-счета НДС в казначействе, то таким образом у нас автоматические возмещения имеют право любой, у кого есть деньги, на, они учтены на счете казначейском. Второе, то, о чем сегодня все боятся говорить, мы уходим от налоговых ям как таковых, то есть они, их необходимость отпадает в этой системе, и бороться с ними не надо. Нужно принять условия, при которых среды формирования налоговых ям не будет. Вы гарантируете, да. что наш товар будет дешевле китайского в этом смысле? Вы знаете, я, вот я могу гарантировать все то, что я сейчас скажу. Это можно сделать, и я готов это сделать при определенных полномочиях. А руководствуюсь сегодня хорошей, хорошим высказыванием известного мирового политика Уинстона Черчилля, что всякий умный человек может разработать гениальный план наступления. До одного момента. Если он не будет его выполнять. То есть вот все будет гениально, но как только человек начинает выполнять, у него начинает возникать сразу «но». И не учел, что там ямы есть, и холмы есть, оказывается, там еще и речка протекала, которую на карте не указали и так далее. Но речь не об этом. Мы можем сегодня избавить от субъективизма учета налога на добавленную стоимость в администрировании вот этим образом. Потому что если в налоговой накладной цифра стоит, и она учтена в казначействе, то это все совпало. Если не совпало, то соответствующим образом ты должен со своего счета на счет учета в казначействе положить живые деньги. А этого никто не будет делать, если ты работаешь с кем-то из так называемых фиктивных фирм или я. Но это предполагает реформирование налоговых органов. Я бы остановился о том, что здесь не нужно реформировать. В рамках концепции есть предложение, каким образом, что мы хотели бы вообще видеть в лице налогового инспектора. Я бы вот в этой концепции определил место налогового инспектора, это теперь налоговый социальный инспектор. И даже вот в концепции, которую я сейчас Сейчас перед собой, вы ее видите, угу. здесь есть существенное повышение заработной платы ну, служащим налоговой. И никого не надо иллюстрировать, не надо никого а Сколько валять. они могут получать? Я думаю, что не меньше 10 тысяч гривен на сегодняшний день самый простой рядовой инспектор, который работает, угу. Вот где бы ни, ни он не работал. Это за счет возврата НДС? За счет, угу. за счет тех сумм, нет, это за счет и других поступлений в местный бюджет, угу. я об этом тоже сейчас скажу. Но ключевым, вот мы сейчас сказали, НДС это ключевой угу. налог, потому что 400 миллиардов гривен это сумма которые достойны внимания. Вопрос. Отсюда теневой сектор уходит только потому, что ему нет здесь места. Ему uh -huh. просто нет. Не надо уменьшать ставку налога на добавленную стоимость. Не надо ничего менять. Вот самое страшное в наше время, когда все начинают что-то менять. Uh -huh. Люстрировать, менять кадры. Ведь поменяв кадры, на ту же среду, если мы положим этих, эти кадры, uh -huh. они рано или поздно придут uh -huh. к тому, к чему пришли uh -huh. все. Мы предлагаем, мы предлагаем изменение среды. И вот в плане изменения среды. Я предложил основные еще, э, вот сразу после введения угу. вообще НДС, и вот эти шаги, которые будут делаться, они должны быть сделаны в течение одного квартала. То есть если угу. в четвертом квартале удастся сделать эти мероприятия, то с первого квартала 2015 года мы можем видеть э, поступ... реальные поступления угу. в бюджет. Не увеличивается угу. сюда ни число служащих, угу. не сокращаются служащие, потому что их сокращать негде, угу. некуда их девать, потому что их нужно потом будет угу. на субсидии, на в центр занятости размещать. Так вот, в рамках детенизации еще должно быть параллельно состояться следующие шаги. Амнистия должна произойти. То есть, правильно ли я вас понял, что это позволит нам Извлечь, то есть уничтожить коррупционную составляющую здесь. Абсолютно верно. Она практически снизится ну, до 5-7%. Но мы уберем субъективизм. Коррупция это субъективизм. Вот В рамках НДС, когда один человек определяет, кому возмещать, кому не возмещать, под это будет сделано очень много юридических документов. Но когда все сойдется, один человек, а это казначей, он не выдаст вам, право получить деньги без всех обстоятельств, которые будут прописаны в администрировании. А это, когда у тебя совпала цифра, тогда ты ее можешь получить. Нет, то ты не возьмешь ничего. То есть из казначейства можно взять тогда, когда у тебя есть основания. А поступать туда будет все. И уже оттуда не выходить, потому что... Это нужна программа отдельно, да, получается? Сейчас же такого нет. Это типа вот как... Бухгалтера mm -hmm. с банками работают, 1С или что-то наподобие. Кто это будет разрабатывать эти программы? Не, не надо разрабатывать программы, эти все программы разработаны, мы готовы предложить уже разработанный пакет, mm -hmm. и он не стоит э, даже тех денег, ну, к примеру, скажу вам, mm -hmm. для разработки. Таможенного и налогового кодекса PricewaterhouseCoopers, известная американская uh -huh. компания аудиторская, получила 100 миллионов долларов за разработку на предоплате. Вот она разработала нам то, uh -huh. с чем мы сегодня uh -huh. имеем дело, место, и те проблемы, они же uh -huh. нам мы 100 миллионов отдали, а проблемы у нас на 400 миллиардов. Я предлагаю сегодня вот эту тему, uh -huh. вот, и предлагаю оплату за эту работу, это вот в конце четко подчеркиваю, что 1% от профицита бюджета должен пойти на ассоциацию налогоплательщиков. Пане Сергею, как влада ставится до те концепции, что готовит ты на зустріч? Ну, вы знаете, нужно спросить у влады. Вы пытали у Я... влады? Давайте спросим у влады, как, как влада сейчас относится и кто, как налоговая к этому относится. Угу. Те, кто сидели у администрирования, будут относиться очень плохо логично, да, с, потому что 400 своей миллиардов своей. это его там доля uh -huh. и есть. Uh -huh. Вот. Те, кто не знает, что делать, они и не так не знают, что делать, потому что они никогда не работали в отдельном секторе экономики, так как, вот, допустим, я 20 лет работаю, начиная с компании из трех человек до компании, которая насчитывает более трех тысяч человек. И это сегодня правда. О том, что Влада, кто такая Влада? Влада – это народ, и если сегодня нам это выгодно, это нужно делать. У меня сразу же ответная реакция. А кому это не надо? Пусть скажут тогда, что это не надо. Или они могут это наполнить, или пусть к нам тогда, как к налогоплательщикам, не приходят и не ставят нам условия, что вы скрываете, что вы не платите. Я предлагаю, помимо всего прочего, это амнистия на доходы физических и юридических лиц. Оно должно состояться с 1 января 2015 года. Почему? Потому что уже Россия пошла по этим шагам, и вот с 1 января 2015 года будет амнистия, финансовая амнистия. Но Россия отстает от наших концептуальных предложений в чем? А нельзя делать просто амнистию на, финансовые, на финансовую амнистию. Почему? А потому что тогда параллельно должна быть сделана обязательное декларирование налогов. Почему? Потому что если сегодня мы предлагаем всем задекларировать все, что у вас есть, то завтра вы будете жить только из того, что будете иметь. И третий шаг, обязательный, это мы вводим норматив косвенных методов определения уплаты подоходного налога, то есть налогов на местах. Каким образом? И что для этого нужно сделать? Вот для этого нужна реформа налоговой или предложить налоговой стать социальными инспекторами для этой работы, загрузить их работой. Ни вы, ни Сергей Петрович, ни Лариса Витальевна, они не смогут сегодня правильно заполнить декларацию. А обязательное декларирование подразумевает заполнение ее без ошибки. Так вот, социальный инспектор налоговый, который должен появиться, он должен прийти к человеку, позвонить в дверь и сказать, я готов вам помочь заполнить декларацию. Угу. После того, как вы все, что у вас было, задекларировали, в следующий месяц мы обязательно платим э, налоги, декларируем свои налоги и непрямой метод применения то есть косвенный метод определения значит налогообложения он имеет собой следующие величины. поскольку вы вот подтвердили что теневизация экономики лежит где-то 70 60 50 процентов для того чтобы вытащить 60, это, 80, 50, угу, для, да, для да, того да. чтобы это вытащить из тени нужно какое-то предложение какое? Нужно все деньги, которые работают и участвуют в процессе мены, они должны быть учтены. Через что? Через покупки. Любой человек, который имеет... Вот чиновник украл деньги, он купил машину. Uh -huh. Значит, uh -huh. если этот процесс учесть, затраты бензина, затраты на электроэнергию, затраты по газу, это все имеет счетчики, и ты по счетчику можешь определить, сколько он потратил. А зарплата у него там, ну вот у налоговиков сейчас 2-3 тысячи гривен. Да? Uh -huh. Разница uh -huh. будет составлять, ну, примерно пусть 15 тысяч uh -huh. гривен. Наше предложение следующее. Uh, ты либо с помощью налогового инспектора, либо сам, заполняешь декларацию и выявляешь, что у тебя минус, там, ну, скажем, 12 тысяч гривен. И uh -huh. тебе дается предложение. Вот налоговый инспектор приходит и говорит, вот вам квитанция, заплатите 15% процентов, 12 тысяч. Uh -huh. Где-то 175 гривен. Uh -huh. Все. И претензий к нему нет. Или тут 1750 гривен. И претензий к нему нет. Все. Uh -huh. так, и а тобой, особым ты... условием еще, что никакой криминальной ответственности если человек ошибся в декларации, не надо. У нас, как uh -huh. только появляется криминальная ответственность, появляется человек в этом самом в, э, с полномочиями и говорит: ну давайте как-то решим этот вопрос. Не надо никак решать, не надо его наказывать. Декларация: и пусть все в течение пяти или десяти лет приведут в порядок. Доходы с расходами. Для Украины это очень важно. Это есть амнистия, по вашей концепции. Это да? амнистия. Амнистия mm -hmm. на все доходы. Uh -huh. Она, ты сперва делаешь. А почему? По подсчетам академика Гейтса. В Украине за последние 22 года было выведено 1 триллион долларов. То есть если посчитать вот 50 миллиардов uh -huh. в год умножьте на 22, это 1 триллион долларов. Это самая ну, крутая страна в мире, которая может позволить выводить себе такие активы и еще продолжать жить. Uh -huh. Вопрос, как их забрать? Многие столкнулись сегодня с тем, что в швейцарской юрисдикции, в швейцарских банках за хранение денег нужно платить 1% от суммы, которую ты хранишь на своем счете. Предположим, чиновник украл там 10 миллионов, положил на счет. И вот он сегодня приезжает в швейцарский банк и говорит, я хочу воспользоваться этими деньгами. Он говорит, нет проблем, заплатите за хранение 100 тысяч долларов. Он приносит 100 тысяч долларов. Ему говорят, мы не можем у вас взять деньги, потому что у вас нет декларации. Тогда вопрос амнистии, в чем должен заключаться? В том, что мы даем человеку декларацию. И по этому пути сегодня очень четко, конкретно пошли израильские финансисты. Вот все ворованные деньги, которые смогли вывести из Украины в Израиль, Государственный банк Израиля принимает на депозит под полтора процента и дает легальную декларацию. Депозит на 20 лет. И 50% денег человеку дают пользоваться на свое усмотрение. Почему мы не можем этого сделать? Для этого не нужно никаких нормативных документов, для этого нужно объявить о том, что мы объявляем амнистию. Этого достаточно указа президента, который будет гарантом того, и его, собственно говоря, я бы поддержал на следующий период, потому что он дает возможность легальной работы. Да, тут еще важный фактор – это демократизация страны, которая патриотизм на волне патриотизма, это возможность сейчас сделать. Это... Дают же возможность контролировать общественным организациям да. расходование бюджетов. Скажите мне, если там ничего нет, что там контролировать? Yeah. Давайте же дадим общественным организациям возможность наполнить бюджет, а потом uh -huh. контролировать. Я знаю, yeah. что вы эту концепцию разрубляли уже на, на один рик. Ну, ушло 20 лет на понимание, последние три года это уже сформировалось как Katarsis необходимый... был. А? Катарсис, озарение. Ну, ну yeah, okay. не, не только озарение. Yeah. Я пошел по пути какому, а что нужно для того, чтобы мы лучше mm -hmm. работали? Что мне мешает? И стал в призму А сам себе указал, почему ты мало или плохо работаешь, или можешь ли ты работать лучше. А второе, с обратной стороны сел и говорю, так потому что мне нужно вот это. И сам, как вот игра в шахматах, сам с собой перевернул доску и нашел оптимальные варианты. Ключевым для, для региональных бюджетов, потому что я смотрю, у нас очень мало так, времени, сейчас слушать. мы считаем, что нужно создать банк развития и реконструкции. Для чего? Для того, чтобы заместить дорогие или ресурсы, которые связаны с валютным кредитованием, вот, потому что в Украине единственной стране, где ставка кредитная доходит до 26% годовых, в валюте до 15%. По моим анализам на Ферсонщине кредитуется более полтора миллиарда долларов кредитов, это примерно до 300, около там, 250 миллионов долларов процентов платит бизнес украинский банком Рефазин, банку Юникредит, то есть иностранным банкам. Если умножить на 10, или ну хотя бы на 10, это получается ну, почти 2,5 миллиарда. У нас дефицит бюджета Херсонской области 3 миллиарда гривен. То есть mm -hmm. только в процентах бизнеса мы можем получить. Что для этого надо? Банк, юридическое лицо, который создает... Именно Юрвицов в Херсонской области, я его называю Банком развития и реконструкции Херсонской области, в котором участвует Нацбанк, администрация, он получает финансирование на замещение дорогих валютных кредитов и выделяет под такую же процентную ставку гривневые кредиты. Таким образом, все поступления будут идти в банк, соответствующим образом у банка будут прибыль. Ни один банк на Украине налог на прибыль не платит. А угу. к чему я это говорю? Да потому что у нас основные убыточные предприятия вот такие, как скажем, чумак, это убыточное предприятие, хотя его знают во всем мире. Убыточное угу. оно почему? Технологически. Потому что они получают валютные займы из Швеции, и по нашему учету эти займы. Которые учитываются в долларах, должны пересчитываться по курсу национальной валюты. Таким образом, если у тебя ты получил 10 миллионов долларов при курсе 2, э, то курс стал 4, у тебя дополнительных 20 миллионов убытков. Вот это все нарисовано. Таким угу. образом, если мы сегодня заместим валюту на гривну, у нас будет источник формирования налога на прибыль. С чем это коррелируется? Нам сегодня хотят отдать на места, э, в том числе налог Он на будет. прибыль, а его, его брать-то неоткуда. Нам отдают то, чего нет. А я хочу, чтобы если отдают, нам отдали полномочия. Угу. Следующее полномочия, что касается ну, власти. Все люди, которые принимают то или иное решение, должны внести персональную ответственность. Вот если в рамках какой-то налоговой проверки налоговик сделал какие-то нарушения, и это выявлено в процессе суда, такие случаи очень частые, мы, как ассоциация, наблюдаем это и вмешиваемся сегодня в эти процессы, возбуждаем криминальные провадживания. Но сегодня персонально должен отвечать тот, кто составил акт или поведомление решение, тот начальник и угу. тот начальник департамента или налоговик. Вот. Пане Сергею, на жаль, час вычерпан у нашего эфира. Дуже жаль, шкода, потому что мы... Эта тема досить глубока, досить серьезная, и я думаю, что она цикава для наших тоглядачев. Я думаю, что мы ещё не раз встретимся с вами и продолжим обговорение этой темы. если, Потому что вот, мы, эта, эта, эта тема, ну, она требует ну, понимания. Я, я благодарен, rozum. что вот и коллегам, и вам, что вы дали возможность сегодня представить эту программу. Она проста, вот, она очень проста. Она не требует никаких затрат. И самое главное, ее можно осуществить в течение четвертого квартала, и в первом квартале будут результаты. Mm -hmm. Как говорил Владимир Ильич Ленин, промедление смерти подобно. Завтра, вчера было рано, а завтра будет поздно. Нужно делать сегодня. Брать зимний. На этой оптимистичной ноте мы завершим нашу программу. Дякую что до нас. Я думаю, что это не последний раз. Дякую вам. Mm -hmm. Хай счастливо. Спасибо.